Сегодня в нашем доме прям какой-то мясной пир ожидается. Сын коптит сало, а я решил приготовить домашнюю ветчину. И это будет не просто ветчина, это будет сказочная ветчина, друзья. Она будет изготовлена из куриных филешек, как вы видите, из куриной грудки. Я добавлю туда вяленые томаты, я добавлю туда грудиночку свиную копченую. Вот эти вот шкурки свиные, мелко-мелко порезаны. Я в какой-то колбасе однажды ел, было просто чудесно. Ну и, разумеется, добавляем соль, черный перец и еще одна фишка – это перечная мята. Курицу нарезаем на кусочки средней величины. Ну, в принципе, это дело ваше. Можете и покрупнее резать, можете поменьше, но средние прессуются лучше. Поскольку курица сырая, то вот ее как раз и подсаливаем. Добавляем соль и хорошенечко все перемешиваем, чтобы соль разошлась по мясу. Я добавляю сюда в данный момент всего лишь 12 грамм соли, потому что другие ингредиенты, они соленые. Добавляем черный молотый перец и измельчаем перечную мяту. Ну, набор специй может быть любой, тот, который вам нравится. И добавляем мяту. Мелко-мелко нарезаю вот эту вот шкурку свиную. Вот такого размера у меня получились такие вот янтарные кубики. И загружаем их сюда тоже к И теперь грудинка. Ее нарезаем вот где-то кубиками размером 2 на 2 сантиметра. Или полтора на полтора. Ну и теперь вяленые томаты. Томаты я резать не буду. Томаты у меня соленые, с добавлением прованских трав. И теперь весь этот фарш хорошенечко перемешиваю. Но ветчинницы я выслал рукавом для запекания. И теперь загружаем сюда наш фарш. Заполненную ветчинницу опрессовываем, закрываем, крышечку ставим и устанавливаем пружины. Варить будем в горячей воде до достижения температуры в центре продукта 72 градуса. Старайтесь, чтобы печеница была максимально погружена в воду и вода не должна кипеть. Вода должна быть в районе 85-87 градусов. Все это контролируется термометром. Если же у вас нет термометра, то тогда просто варите в кипящей воде в течение 45 минут. Все 72 градуса, ветчина готова. Достаем. Ветчинницу достали. Если хотим, чтобы ветчина была более плотная, ее необходимо вот так вот подпрессовать и слить лишнюю жидкость. Итак, ветчина полностью готова. Она остыла в холодильнике. Разбираем ветчинницу. Вот она выходит, готовая ветчина. Ах, красавица! Итак, разрежем ветчину и посмотрим. Аромат потрясающий. Друзья, необыкновенно вкусно. Вот видите, вот эти вот шкурочки. Томаты вяленые.